так выглядит воздуходуйка в завершенном состоянии. Патрубки сделаны под трубу 110 мм. К нему сделан отдельно блок питания, корпус от блока питания компьютера. А внутренности трансформатор от бесперебойника. У него достаточно ампер на 14 вольт. Диоды взяты от автомобильного генератора. Здесь кожух, который закрывает электродвигатель. Все. Воздуходуйку можно вводить в эксплуатацию. Так вот она выглядит. Это старая воздуходуечка маленькая, вентилятор улитка. Когда-то делал двигатель от бобинного магнитофона советского. Сделано чисто из оцинкованного железа, крыльчатка тоже из оцинковки сделана. Просто сделаны прорези и лопасти загнуты под 90 градусов по отношению к плоскости и там несколько градусов по отношению к центру радиуса. Потихонечку дует